банка компонент А да, как эпоксидку, да? Вторая банка компонент В, нужна еще третья банка, чтобы это все смешать, потом расколопутить и потом быстренько, быстренько это все использовать. Эпоксидная смола. Эпоксидная смола. вот, но это уже, скажем так, цивилизованная упаковка. Здесь два компонента, которые находятся в тумсах отдельно. Вот. Вставляется он в пистолет, который в принципе вот этими блонжерами давит на отдельные емкости. Сюда вставляется ага. нозл, миксер. То есть здесь лабиринт. Здесь тогда из вот этих двух стопов выходит два компонента. Они в этом носике смешиваются с друг с другом, и на пипетке вы уже получаете готовую смесь. 810-й, продукт в продукт-треборской я уже не стал об этом говорить, чтобы не было пускокашек. В основном э, все номера, которые вы слышите от меня, они читабельны, то есть они имеют перевод. Вот, например, в этом клея 810, э, с по четвертой это только эпоксидная смесь восьмерка – это только отбивание И шестерка – это улица. Вот они здесь стоят, вы можете их увидеть. Вторые две цифры указывают на время. Сколько у вас есть монтажного времени? Почему? Потому что через 11 минут у вас уже будет схватывание. Через 6 часов вы получите на 250 кг на 1 квадратный сантиметр. Более того, что почему именно 810 я порекомендовал компании в ассортименте. Почему? Потому что на самом деле клей не приходит. Он может клеить даже жирный металл. Без обезжирки. Алюминий без проблем. А вот, то есть, если, например, какие-то конструкции сложные собираете, и у вас нет доступа к какому-то П-образному профилю, да, нужно П-образный профиль соединить с П-образным профилем. Вы не залезете туда слепой заклепкой, либо же заклепочкой. Вот пообразный профиль, его нужно соединить с здесь пообразным профилем. Сделайте здесь клей и получите тюканскую.